И поэтому очень часто в моих шедеврах действую я, Ирина Свинцицкая. Вот так, э, такой даже цикл рассказов я, наверное, и прочту. Называется Легенды о <со> жизни профессора Упоенного. Вот у ну, профессора Упоенного, кстати сказать, Женя знала <со> в немецке. Профессор Дмитрий <со> Упоенный <со> никогда не упивался, <со> потому что знал нет. Если же увлекаясь, он эту меру не узнавал, то потом сожалел и извинялся. Хотя извинялся он редко, а вот увлекался часто, упоение же находило на него еще чаще. Однажды его так упоили, что он очутился в полночь на кладбище, причем с дамой. Роль дамы исполняла я, Элина Свинцинская, потому что какой же нормальный человек рискнет очутиться ночью на кладбище, да еще и с профессором Упадьевым. Вначале он читал стихи, потом обратил внимание на кладбище. «Это кладбище», — сказал он задумчиво. «Но почему?» На этот вопрос я не могла ответить, но обратила его внимание на то, что с кладбища надо бы уйти. «Да», — удивился профессор. Обычно с кладбища не возвращаются. Он сел на землю и закрыл глаза. Я попыталась его поднять, но тщетны были все усилия. «Что вы делаете?» – говорил он, глядя, печально, глядя и печально качая головой. Моя карма в том, чтобы быть на кладбище, непочтительное обращение с человеком, исполняющим свою карму, карают высшие силы. Я вынуждена была его слушать. Некоторое время я ходила вокруг него, вокруг деревянного креста, растущего возле маленькой зеленой елочки. Профессор, посмотрите, какая елочка. Это могила, сказал он безнадежно умывающим голосом. И я оставила профессора упоенного. Всю ночь он бродил по кладбищу, а утром я узнала, что никакого кладбища там не было. Второй рассказ. В два часа ночи мы пришли к профессору Дмитрию поенному и принесли ему стакан водки. Профессор, это мы? Воскликнули мы радостно. За дверью было молчание. «Профессор, это мы!» – воскликнули мы радостно еще раз. За дверью было то же самое. «Почему он не открывает?» – подумали мы. «Может быть, он спит?» Мы постучали погромче. «Профессор, это мы! Мы принесли вам стакан водки!» Никакой реакции. «Странно!» – подумали мы. «Профессор уже на стакан водки не реагирует!» Мы постучали снова опять никакой реакции. Но, может быть, профессор не, не верит, что это мы, подумали мы. Это мы, профессор, честное слово, это действительно мы, говорили мы, стуча в дверь. Но дверь так и не открылась. Стакан водки исчез. Профессор так и не поверил, что мы это мы. В шесть часов утра мы и сами стали в этом сомневаться. Вот и третий рассказ, последний. Профессор Упоенный проснулся в три часа ночи в незнакомой общаге, услышал подозрительный шум и открыл дверь. И увидел, что по коридору идет местный поэт Леон Всеславский в кальсонах телесного цвета. Ну что ж, подумал профессор, поэты тоже носят кальсоны. «Что здесь делает поэт Всеславский?» – спросил профессор упоенный утром у дежурной по общежитию. «Не знаю», ответила дежурная. Ему уже 90 лет. На следующую ночь профессор Упоенный снова проснулся в чужой общаге, но уже на другом конце города. Долго припоминал, как он тут очутился. Услышав подозрительный шум, он открыл дверь и снова увидел Леона Всеславского, на этот раз в длинных семейных трусах. Профессору стало смешно, и он долго смеялся, глядя ему вслед. Что здесь делает поэт Всеславский? Спросил профессор утром у дежурной по общежитию. Ну что вы хотите? Ему же уже 90 лет. И так они дошли до последней общаги. Но и здесь в три часа ночи что-то толкнуло профессора у поенного двери. И снова в коридоре маячил силуэт поэта Всеславского. И спросил он ласковым голосом, что с вами, профессор? Профессор побледнел и затрясся. «Не приставайте ко мне! Я закричу! Что это такое? Пристают среди ночи, мужчины пристают! Креста на вас нет! Вот что!» И правда, креста не было. Зато есть дедушка Всеславский, бегущий по коридору в ночной рубашке с кружевами, и есть общага, в которую пока еще пускают, и комната, где тепло, и в комнате кровать, на которую можно лечь, если очень устанешь, и ласковое одеяло, в которое можно замотаться, и подушка, в которую можно уткнуться, если плачешь. И главное, можно плакать. Слава Богу, можно плакать обо всей этой жизни, как о елочке, растущей над бывшей могилой, на бывшем кладбище, над бывшей, над бывшей церкви бывшего усыкновения главы неизвестно кого, но тоже бывшего, потому что все это действительно было, как не трудно в это поверить, как не трудно себе представить. Все.